Молитва Пресвятой Богородицы. Эта молитва вам поможет избавиться от врагов и станет надежным щитом супротив всякого ворога. Госпоже, что умножишься видимые и невидимые врази стужающими бурею праведного гнева Твоего, да развеешь их помилуй мя, Госпоже, и исцели немощи моя. Согрей, оледененное сердце мое, и не предашь мне в руки душевных врагов моих. В день смерти моей предстань в помощь душе моей. Приведи меня к пристанищу спасения. Слава тебе, беспомощных заступницах. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.